Извините, сэр. Эти дни были такими сложными. Я зашел за носовым расширителем. Но я так ненавижу эту родинку. Однажды я пытался этой штукой лечить свою жену. Она страшно храпит, всю ночь спать мне не давала. Я даже заставил ее сделать операцию. Ну, конечно, после этого стало еще хуже. Но знаете, теперь, если она куда-то уезжает, я не могу заснуть, не слыша, как рядом со мной храпит и посвистывает эта женщина. Честное слово, если я встречу стюардессу японских авиалиний, которая храпит, как моя жена Энит, я женюсь на ней немедленно. Я вот что хотел сказать. Очень может быть, что вам будет не хватать того, что сейчас вы ненавидите.